Прежде всего, я хочу сказать, что и президент нашей страны, и правительство уделяет особое внимание нашему участию в транссибирских перевозках. И вот мы совсем недавно были на мировом транспортном форуме, где главной задачей, главной темой форума было то, что наши услуги по возможности должны быть эффективны, Транспортный я имею в виду, и незаметный по цене. То есть чем незаметнее мы будем в общей калькуляции товаров и услуг для всего мира, тем транспорт будет эффективен. У нас отрасль очень неблагодарна. Если э, что-то доставлено не вовремя или дорого, это видят все. Если транспорт идет по расписанию в нужное время не опаздывают, качество грузов не нарушены, пломбы. Все это как воспринимается как положено. Но вот если мы опоздали там от получаса и больше, об этом все говорят. И чем мы можем добиться э, хорошего социально ощутимого результата, только эффективностью перевозок. Поэтому Украина, участвуя в транссибирских перевозках, со своей стороны наметила в меру амбициозные, но выполнимые планы по электрификации пути, у нас, вы знаете, из 22 тысяч путей в Украине 10 тысяч с половиной электрофицированы. Мы обсудили с Укрзалезницей, с Кабинетом министров по поручению президента и намерены в ближайшие 5 лет сделать еще 4,5 тысячи электрофицированных путей. Во-первых, это снижает потребление углеводородного топлива и повышает потребление энергии. Во-вторых, это на треть ускоряет путь и на 35% снижает себестоимость перевода. Для нас транзит, страна расположена так, геополитическое положение позволяет вести эффективную транзитную политику, поэтому э, внимание модернизации портов, подходом к портов э, уделяется особое значение. Сюда будут направлены инвестиции как государственные, так и частного сектора.